Мужчина услышал странные звуки под своей машиной. Когда он заглянул под низ, то увидел сокола, раненого и испуганного. Птица не могла летать, и мужчина принес ей еду и воду. Сначала сокол не доверял, но вскоре начал пить и кушать. Тогда мужчина отвез его в ветеринарную клинику, где соколу дали лекарства и шанс на жизнь. Врачи сказали, ему нужно время, чтобы восстановиться. Поэтому мужчина забрал птицу к себе домой. Первые дни сокол был насторожен, не подпускал людей. Но со временем понял, что рядом только добро. Он стал дружелюбнее, начал летать по дому, изучать все вокруг. И вот, спустя несколько недель, его крылья снова окрепли. Сокол был готов улететь в новую жизнь. Огромное спасибо людям с добрыми сердцами, таким, кто не проходит мимо.